Испанке всего за год удалось отправить на тот свет больше народу, чем 2 мировым войнам. Мы чихаем довольно часто, еще с детства нас учили чихать в локоть или ладони, но наши чихи не создавали таких проблем, как чих этого парня. Зовут его Альберт Гитчел. Итак, считается, что эта история началась холодным утром 11 марта 1918 года в военном тренировочном лагере Фанстон на севере штата Канзас. Местный повар, которого звали Альберт Гитчел, проснулся с невыносимой болью в горле. Попытавшись встать с койки в казарме, он понял, что голова пылает, и сегодня приготовление завтрака, кажется, отменяется. Нужно было идти сдаваться врачам. Альберт, шатаясь, отправился в медсанчасть. Там врачи намерили ему температуру под 40 и спешно отправили в изолятор. В медпункт валился следующий больной с теми же симптомами, затем еще и еще. И так уже к полудню